Чем мы занимаемся? У нас, знаете, отдых от планшетов. Нам вот эта игра очень нравится. Вот и я, кстати, мы вчера играли, и я пошла вышивать, я не успела поиграть именно в эту. Мы играли в какую-то другую. Но их на самом деле очень много. Тут получается 365 разных игр. О, вот в эту надо поиграть, тоже что-то интересненькое. Мы играли... Они просто еще с двух сторон каждая. Ой, простите, все. Сейчас найду. Мы вот в эту улиточку играли. Вот, ну, она такая простенькая. У нас такой денечек пасмурный. Так уютненько. Вообще у меня были планы сегодня поехать в парк, поиграть в пионербол. Такой вид, такое небо. Красота. Погода такая прям. Обожаю пасмурную погоду. Ну, солнышко тоже хорошо. А мы пошли играть. Такая тишина, ветерочек. Позивун, ты мне дашь видео снять или нет? Ну ты чё мурчишь? Тебя ж кормили. В общем, рубрика «Что купил?». Заехали, после парка взяли яйца, молочка, взяли кедровые орешки. Я хочу десертик. Вот, кедровые орешки. Сколько получается? 200 грамм. Почти 61. Ну это вообще, конечно. Вот. Ребенок попросил фисташковую пасту. Халву просила вся семья. Вот. А еще... Так, ну сейчас с пакетиком закончу. И снова взяли вот такие 3 штучки тюна майи. Такие, но напоминают они чем-то суши. Ну, такой быстрый перекус, если кому-то снэк хочется. Вот. А еще я купила килограмм семечек, потому что вот здесь халва. Мне, конечно, нравится, что немного сахара. У них получается 14 грамм добавленного. А я хочу попробовать сделать с медом. Без сахара. Хотя, в принципе, по полезности, не по полезности, а по поднятию сахара в крови, в принципе, мед это то же самое, что и сахар. Ну, если там все по молекулам, по формулам, по химическим смотреть, вот. В принципе, ну, по пользе, если там что-то в меде содержится, конечно, я надеюсь, более полезное. В общем, я хочу попробовать сделать сама халву. Там, по сути, немножко их поджарить
перебить в блендере. Но не пожарить не сильно, как мы жарим, например, просто для перекуса, а чуть-чуть слегка поджаривается, перебивается в блендере, ну и все. Добавляешь меда, прессуешь, оставляешь на 7 часов в холодильнике. Ничего сложного нету. Вот интересно вопрос, а вы пробовали халву сами сделать? Вот, тут получается килограмм семечек. Сколько? 30. Но я так сейчас пытаюсь прикинуть экономию. А вот это стоит 6. И тут сколько? И тут 250 грамм. Ну, в принципе, вот такая с сахаром, она, наверное, даже так, 6, 4. 30 на 4. Ну да, вот такая она получается даже дешевле с сахаром. Ну а мы попробуем более полезную сделать без сахара. Что еще взяла? Взяла еще, заехала в органический магазин, потому что я нигде не смогла найти кренбери. Как кренбери по-русски? Клюква? Наверное, клюква. Если нет, то напишу, как правильно. Вот, нигде не смогла найти. В одном магазине, и тут получается по 300 грамм. Вот такие коробочки. Не продается. Что у нас клюквы нету в мире. Вот. И на всякий случай, вот это я взяла для десерта. Там, знаете, какой идет? Ну, я потом покажу, когда сделаю. Там вообще все просто. Идет замороженная клюква, ее накладываешь в стаканчик, потом делаешь ложечку меда, потом орешки идут, потом снова ложечка меда, и все, и кушаешь. Ну, кто-то делает со сгущенкой, но я опять же повторюсь, мы против сахара. Вот. И на случай, если детям не понравится клюква, я взяла еще малинку. Тут получается тоже 300 грамм. Если что, сделаем вот так с малинкой, с медом. Тоже, мне кажется, будет вкусненько. Вот. Ну, вот эти ягодки вообще обошлись что-то во сколько? 80 дирхам. Ну, то есть тоже тут 300, 300, 300, да? 900 грамм ягод. Вот. Зато будет вкусненько. Мы очень долго не делали этот десерт. Я даже уже не помню, я его делала последний раз. Наверное... Сейчас скажу. Лет 6 назад. Представляете? Вот. Но мы и халву тоже. Вот я только в этом месяце начала покупать. Сказать, что мы прям халву до этого ели, тоже нет. Тоже я не помню, когда мы ее последний, может быть, полгода, может быть, год назад покупали. Вот. Ну, а тут я, когда посмотрела, что оно и оказывается гораздо полезнее, ну, ничего, со временем. Это сколько уже, получается, год уже прошел, как я разбираюсь с питанием. Ну, вот. Привычки меняем. Скажи всем привет. Ой, сладусечка. Да? Будешь водичку пить? Не хочешь? Да. Вкусняшечки. У нас сегодня тыквенный крем-суп с тыквенными семечками, горошек, кукурузка, как вчера, салатик тоже как вчера, я буду доедать, сырники, фрукты, чаек. Всем приятного аппетита! Приготовила печенье с кунжутом. Тут получается 2 банана, 1 яйцо, кунжут. Я не измеряю, я просто по консистенции, чтобы масса не растекалась. И я добавила семена льна еще. Вот сейчас ждем, пока немножко остынет.
И будем пробовать с чаем. Делала по-быстренькому такие десертики. В общем, брусника или клюква. Я их путаю. Ну, в общем, ягодка, мед, орешки, ягодка, мед. Деткам сделала попробовать с малиной, но я им тоже дам попробовать с ягодами. Вот, понравится, не понравится. А то я сделаю, они потом кушать не будут. Я им поэтому сделала с малинкой. Вот. Мне еще, знаете, чем нравится? Тем, что это заменяет мороженое. Ну, мне прям очень нравится. Вот. А, кстати, у кого есть такая ностальгия, кого бабушки в детстве зимой кормили ягодами с медом? Облепиха, клюква, смородина, ну, разные ягоды, все, что замораживали. Вот. Я прям помню в детстве, постоянно бабушка из погреба зимой достает ягодку и делает. Ну, правда, не всегда с медом. Иногда у нас, я помню, была ягода и сахаром посыпали. Но с медом это прям вкусняшечки. Все, мы будем кушать.